У ребенка появился влажный кашель. Отлично. Самое время залить его сиропами, типа флюдитек, муколитиками и отхаркивающими. Чем больше бутылочек, тем кашель быстрее исчезнет. Главное, не забудьте давать все одновременно. Желательно с чайной ложкой меда и капли народного средства. И да, забыла про ингаляции с ампроксолом. А теперь забудьте все, что я только что сказала. Просто отпаивайте ребенка теплой водичкой и увлажняйте воздух. Пусть мокрота выходит сама. Подписывайтесь на страничку, и если кашель вызывает у вас тревогу, записывайтесь на консультацию.